Русские и сербы – это народы, которые помимо этнического родства связаны духовной близостью. С распадом Российской империи в период между двумя мировыми войнами их судьбы были неразрывно связаны. Русские иммигранты находили свое убежище в королевстве сербов, хорватов и словенцев. Мы находимся в Москве, в Институте славянской культуры, где впервые после 1917 года при учебном заведении была открыта церковь. Это произошло 16 февраля 1994 года, когда по благословению патриарха Московского и всея Руси Алексия II в Государственной академии славянской культуры был освящен домовый храм во имя преподобного Серафима Саровского. Вокруг меня витрины, в которых находятся многие реликвии, между которыми некоторые из них являются и подарками, которые Институт славянской культуры получил на протяжении многих лет своего существования. Один из самых интересных презентов в истории обмена подарков между сербами и русскими – это как раз одна очень известная реликвия. Речь идет о правой руке Иоанна Предтечи, Иоанна Крестителя, которая оказалась у сербов посредством именно русской эмиграции. Марии Федоровне удалось выбраться из новоформированного советского государства, и она нашла убежище на Западе, в Дании. Проконсультировалась с митрополитом Антонием и договорились о том, что рука Иоанна Предтечи должна оказаться у сербов. Передали эту реликвию, которую уважают христиане во всем мире, сербскому королю Александру Караджорджевичу, и с тех пор она находится среди сербов. Такое решение императрицы Марии Федоровны неудивительно, поскольку Русская Православная Церковь во главе с митрополитом Антонием была размещена в прекрасном сербском городке в 70 километрах от Белграда, в Сремских Карловцах. Сербская православная церковь доброжелательно встретила не только высшее руководство, но и священников, которые ниже в иерархии. Поэтому и для них нашлось место в этих пустых приходах, которые опустели во время Первой мировой войны, когда немцы убили больше, чем 30% всего мужского населения Сербии. Монахи и монахини были распределены в сербских монастырях. Отношения между Сербией и Россией даже на сегодняшний день базируются на близком духовном сродстве. В самом центре Белграда, возле церкви Святого Марка, стоит храм Святой Троицы, более известный как Русская Церковь, основанный белогвардейцами, заложившими в ее фундамент часть русской земли. После начала гражданской войны в России в 1917 году между Белой гвардией и Красной армией большое количество белогвардейцев бежало в королевство Югославия и обосновалось в Белграде. Чтобы сохранить свою культуру, они создавали церковные общины. Храм Святой Троицы был освящен 4 января 1925 года в присутствии большого числа самых выдающихся людей того времени. Среди них был генерал Петр Николаевич Врангель, лидер белых в эмиграции. Россия и Сербия – чрезвычайно близкие страны. Об этом, например, свидетельствует тот факт, что генерал Петр Николаевич Врангель, наиболее значимое имя в русской эмиграции, был похоронен в братской Сербии, в городе Белграде, в русской церкви. То есть Белград стал его последним прибежищем. Во время бомбардировки Сербии в 1999 году храм Святой Троицы был сильно поврежден. Ремонт начался год спустя и закончился в 2007 году. Обновленное место поклонения было освящено митрополитом Смоленским и Калининградским Кириллом. В 2013 году Русскую Церковь посетил патриарх Московский и всея Руси Кирилл. Русская Церковь в Белграде является примером дружбы между двумя славянскими народами. Не только благодаря нашим общим корням и православной вере, но и благодаря историческим событиям, которые соединили нас.